Не поверишь, счастье в ЗОЖ. Станешь солнцем, мир увидит. Сам такое не поймешь. Время яви блеск похитит, если ЗОЖ ты не ведешь. Если с дедом ежедневно не спешишь идти вперед, красоту не ймешь душевно, не поставит жизнь зачет. ЗОЖ начнешь ты соблюдать, чтобы двигаться вперед, труд с красотою уважать, к тебе потянется народ. Как рванешь, так и пойдет, сквозь путь тернистый пролетая, стремительно летя вперед, делами счастье приближая. Сможешь лишь тогда мечтать, призывом страсть возбуждая, когда наступит благодать. Ведь счастье в ЗОЖе пребывает. Станешь солнцем, сам поймешь. Счастье будет вместе с ЗОЖ. Юный, бодрый дед за 65 лет проповедует и пропагандирует здоровый образ жизни. Да, счастье в ЗОЖ. 24 июня 2024 год.